скоморох потешник. Верьте, а не верьте мне. А жил на белом свете Федот Стрелец. Удалой молодец. Был Федот ни красавец, ни урод, ни румян, ни бледен, ни богат, ни беден, ни в парше, ни в парче, а так, вообще. Служба у Федота, рыбалка да охота, царю дичь да рыба, а Федоту спасибо. Гостей во дворце, как семян в огурце. Один из Швеции, другой из Греции, третий из Гавайи. И всем жрать подавай. Одному омаров, другому кальмаров, третьему сардин, а добытчик Федька один. Как-то раз дают ему приказ чуть свет поутру явиться к двору. Царь набит сморчок, башка с кулачок, а злобность вьем, а громадный объем. Смотрит на Федьку, как язвенник на редьку. На Федьке от страха намокла рубаха. В висках застучала, в пузе заурчала. Тут, как говорится, и сказки начало. Царь, к нам на утренний рассол прибыл английский посол, а у нас дома закуски, полгорбушки да масол. Снаряжайся, братец, в путь, да съестного нам добыть, глухаря али куропатку или шо кого-нибудь. Не смогешь кого винить, я должен тебя казнить. Государственное дело, ты улавливаешь нить, Федот. Нечто я да не пойму, при моем-то приуму, чья не лаптем щехлебаю, соображаю, что к чему. Получается, на мне вся политика в стране. Не добуду куропатку, беспременно быть в войне. Чтобы английский посол с голодухи не был зол, головы не пожалею, обеспечу разносол. Скоморох потешник. Слово царя тверже сухаря. Пошлет на медведя, пойдешь на медведя. А куда деваться? Надо, Федя. Или дичь, или рыба, или меч, или дыба. Обошел Федот 100 лесов, 100 болот. Да все зазря, ни куропатки, ни глухаря. Устал нет ночи, да и дело к ночи. Хоть с пустой сумой, а пора домой. Видит вдруг птица, лесная голубица. Сидит, не таится, ружья не боится. Федот. Вот несчастье, вот беда, дичи нету и следа. Подстрелю, как голубицу, хоть какая-то еда. А вообще-то говоря, голубей ругают зря. Голубь, ежели в подливке, он не хуже глухаря. Голубица, ты, Федот, меня не трожь. Пользы в этом ни на грош, и кастрюлю не наполнишь, и подушку не набьешь. Чай заморский господин любит свежий галантин, а во мне... Какое мясо? Так не мясо, смех один. Федот. То ли леший нынче рьян, то ли воздух нынче пьян, то ли в ухе приключился у меня какой изъян, то ли с царских и закон оглашен какой закон, чтобы птицы говорили человечьим языком. Голубица. Не твори, Федот, разбой, а возьми меня с собой. Как внесешь меня в светелку, стану я твоей судьбой. Буду шить, стирать, варить, за обиды не корить, и играть тебе на скрипке, и клопов тебе морить. Федот, что за притча, не пойму. Ладно, лезь ко мне в суму. Там на месте разберемся, кто куды и что к чему. Скоморох-потешник. Принес Федот горлинку, к себе, значит, в горинку. Сидит невесел, головушку повесил. И есть для кручины серьезные причины. Не сладилась охота у нашего Федота, а царь шутить не любит. Враз башку отрубит. Сидит Федот, печалится, с белым светом прощается. Вспомнил про птицу лесную голубицу. Блять, а средь горинки, за место той горлинки, стоит краснодевица, стройна, как деревце. Маруся. Здравствуй, Федя. Ты да я. Мы теперь одна семья. Я жена твоя, Маруся. Я супружница твоя. Что молчишь, мил друг Федот, как воды набравший в рот? Аль не тот на мне кокошник, аль наряд на мне не тот? Федот, на тебя моя душа. Век глядел бы не дыша. Только стать твоим супругом мне не светит ни шиша. Был я, но не чуть заря, на приеме у царя. Ну и дал мне царь задание, в смысле, значит, глухаря. Хоть на дичи не сезон, спорить с властью не резон. Ладно, думаю, добуду чай глухарь, а не беззон. Проходил я целый день, и удачи хоть бы тень. Ни одной серьезной птицы, все
сплошная дребедень. И теперь мне, мил дружку, не до плясок на лужку. Завтра царь за это дело мне оттяпает башку. А такое ни к чему, ни на службе, ни в дому, потому как весь мой смысл исключительно в уму. Маруся, не кручись и не хнычь, будет стол и будет дичь. Ну-ка встаньте передо мной, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляется два дюжих молодца. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы, не извольте сумлеваться, чай оно не первый раз. А царь с послом уже сидят за столом. Рядом ты глянь-ка, царевна, да нянька. И все ждут от Феди обещанной снеди. Какая ж беседа без сытного обеда. А на столе пусто. Морковь да капуста, укроп да петрушка. Вот и вся пирушка. Продолжение обязательно следует.